Сироткин Юрий Александрович, мне 74 года, живу в Новосибирске. С пластинами познакомился 5 месяцев назад. Пластины Power Strips я приобрел для того, чтобы свои проблемы с мочеиспускательной системой каким-то образом решить. У меня были застужены почки, большие почечные колики были. Я клеил прямо на спину, в район почек и чуть ниже. В течение 2 недель у меня все боли прошли, я про них даже забыл. Кроме того, предстательная железа я клеил на копчик и на нижнюю часть живота. Там волосы убрал и там клеил. Вот. У меня наладилось этой проблемы с мочеиспусканием не стало. Я просто очень доволен, что я приобрел такое эффективное средство для восстановления